Такие камины, конечно, нужно снимать в роскошных интерьерах дорогих квартир, коттеджей, загородных вилл, дворцов. Это у нас всего лишь сборочный зал при производстве каминов марки Камин. Камин называется Stilum 3D. Как вы заметили, у него нет верхней крышки, как в большинстве других каминов. Максимальный обзор огня со всех сторон и даже сверху. Если вам понравилась данная идея, то можем даже с обратной стороны сделать праздничный красивый фасад. Если, например, камин у вас будет располагаться не у стены, а по центру комнаты. Длина 1,80 м, высота 40 см и глубина 40 см. Очаг в данном случае смещен вправо, а слева расположен небольшой выдвижной ящик. Довольно вместительный. Фасад сделан рифлеными вертикальными полосками, которые заходят на бока камина. Даже самые простые формы преображаются, если добавить элемент с рифленым покрытием. Цвет эмали по каталогу RAL 9001, светло-кремовый оттенок, а вы можете выбрать любой цвет эмали, рифленую либо гладкую поверхность, а также покрытие шпоном дерева. Как обычно, под видео будет ссылка на данный камин с ценами, а также ссылка на все камины из этой серии. А также под видео будет мой телефон, зовут меня Антон, звоните, пишите, все мы с вами обсудим, какой размер, какой цвет, с рифлеными полосками, либо со шпоном, с какой стороны очаг, справа, слева, по центру, делаем выдвижные ящики 1, 2 или вообще не делаем. И сделаем все по вашим пожеланиям. В каждый свой камин мы предлагаем несколько вариантов очагов на выбор. Здесь установлен 3D очаг с эффектом живого пламени, увлажнением воздуха, максимально крутой и напичканный всеми возможными функциями очаг. Называется он FireX. Подробное видео на него я уже делал. Также внизу под видео можно будет посмотреть подробнейший обзор. Тут есть все: увлажнение воздуха, ионизация воздуха, ультрафиолетовая лампа, несколько вариантов звучания потрескивающих поленьев, яркость, цвета пламени. То есть напичкано максимально все только, что можно было напихать, сюда сделали. Это не единственный вариант. Другие варианты смотрите под видео в описании. Спасибо за просмотр. Ждем ваши звонки, ждем ваши заказы, ждем ваши интересные проекты. Всего вам доброго!